Польско-русский разговорник. Тема на границе. Подруж. Поездка, путешествие. Естем туристом. Естем туристком. Я турист, туристка. То есть подружь службова. Это командировка. Цель выезду. Цель поездки. Як долго пан, пани замежат узостач? Как долго вы пробудете здесь? Контроля цельна. Таможенный досмотр. Контроля пашпортова. Проверка паспортов. Сконт и доконт пан-пани еджи. Откуда и куда вы едете? Прошу отдать паспорты до контроля. Прошу сдать паспорта для проверки. Прошу приготовить багажи до контроля цельный. Приготовьте багаж для таможенного досмотра. Мам только жечи особистые. У меня только личные вещи. Мам, позволение на пшивуз. У меня есть разрешение на ввоз. Мам, позволение на вывоз. У меня есть разрешение на вывоз. Чема пан пани виза? У вас есть виза? Прошу выполнить декларацию. Прошу заполнить декларацию. Чема пан пани актуальное обеспечение здравотное? Имеете ли вы актуальную медицинскую страховку? До кого належит эта валиска? Кому принадлежит этот чемодан? Где, есть пана пани багаж? Где ваш багаж? пан пани тума? Что у вас здесь? Прошу отвужить валиски. Прошу открыть чемодан. Mam kilka prezentów i pamiątek. U mnie jest kilka podarków i souvenirov. Na wywóz tego potrzebne jest zezwolenie. Na wywóz tego potrzebna licencja. Czy ma pan, panie, coś jeszcze? Jest u was coś? Nie, nie mam. Nie, u mnie nie. Nie, nie mam już nic więcej. Нет, у меня больше ничего нет. Який податок мушу заплатить? Какой налог я должен заплатить? Цельник, ужендник цельный, таможенник, таможенный стужащий. Мушу написать что же в декларации? Мне нужно записать эти вещи в декларации. Чема пан панец ось до задекларования слення. Будут ли у вас вещи, подлежащие декларированию обложению пошлины? Немам ниц до отслэння. Мне нечего декларировать. Чыма пан пани якищ пиньон за собе? Есть ли у вас с собой какие-либо деньги? Затшимач. Задержать. Тыгу невольно вывозить за границу? Это нельзя вывозить за границу. Если тебе понравился этот урок, ставь пальцы вверх. Подписывайся на мой канал и оставляй свои комментарии. До зубочения вкрутце. До скорых встреч.